Tonight I'll be close to you. You open my door and light a sky above. When I need a friend, you are there right by my side. I wish we could stay at home. I wish we could stay forever as one. Ребята, заехал ко мне очередной тридцатничек. Девушка ездит за рулем. Ну и как бы недавно купила машину, потихонечку приводит его в порядок. Приус такой прикольный. Что я говорил-то там? Тридцатничек. Такой вот тридцатничек. Ну, в принципе, комплектация самая обычная. Чехольчики стоят. Ну, машинка такая, маленечко уже повидала свои пробеги. Вот так вот у нас клеммы на саморезах бывают, ребята. Так у нас лечится. Ну, а так вот такой вид. Ну, человек за нее взялся. Видать, старые хозяева запустили аппарат совсем, а вот этот человек за нее потихонечку взялся и собирается ее немножко подвосстановить. Заехал к нам в сервис, посчитали все, что надо сделать. Ну, в принципе, как бы так. Сейчас чистим заслоночку. Она вот так вот выглядит, грязненькая очень сильно. Также здесь не работает рециркуляция отработанных газов. Клапан вообще в закуске. Выходит ошибка у нас по клапану. Ну и в принципе, что тут еще? Антифризы проверил, вроде бы нормальные. Масло уже девушка поменяла. Успела. Вот. Залила, получается, Татачи 0В20. Вот, по пробегу. Ну, пробег на ней жестко смотанный. Пробег на ней 116-147. На самом деле тут нет такого пробега. Видно, что машинка вот такая. Уже повидала виды. Жизнь у нее уже была. Так что вот такие дела. По идее, жидкость надо менять в тормозную. Она вся черная. Ну и в принципе все. Свечки надо посмотреть будет, тоже выкрутить, глянуть. Я думаю, скоро он поедет. Кто до этого разбирал, вот это вот снимал, вот этот вот патрубок, непонятно, ну вот оставили здесь болт. Вот он. По идее, его надо выкручивать, покупать такой болт и закручивать заново. Ну, на двух болтах сейчас держится. Ну, в принципе, как бы так. По идее, надо это делать. ЕГР дико загаженный. Вот так вот выглядит все это дело. Сколько там шмурдика всякого. Здесь трубка почти что забитая. Ну, вообще нету ее. Вот. Вот что творится, смотрите. А там вообще капец в коллекторе по-любому. Клапан тоже, вход весь загажен. Ну, короче, еще покажу. Я показываю, ребята, как у нас обслуживают гибриды. Их вообще не обслуживают. А потом удивляются, что Prius машина плохая. Это неплохая машина, ее надо обслуживать. Не обслуживают машины, ладно бы я понял по пробегам 30 тысяч, 50 тысяч, там забили на нее, так сказать, на 50 тысяч, пофиг вообще. 50 тысяч, представляете? Что такое за пробег 50 тысяч километров? Это можно всю Россию объехать вообще на нем несколько раз. И машины вообще... А машины привозят сюда с ИГРами только через 150 тысяч километров. То есть она с завода не видала даже чистку ЕГР, в принципе. Она не знает, что это такое. А потом клапан, хоп, в ошибку. И говорят, ой, Prius же фигня машина. Они же постоянно проблемные. У них же там с батарейками все, постоянные проблемы. Так батарейки ходят, извините, по 180 тысяч километров. Причем они ходят в очень жестких условиях. Они ходят в пыли, в грязи, не работают кулера. За этим всем надо следить, по идее. Не меняются масла в коробках. По 150 тысяч не меняются. Свечи не меняются по 100 тысяч километров.
Это я сейчас говорю конкретно про город Якутск. То есть с апреля месяца, как я занимаюсь этими автомобилями, и вот такая картинка. Я думаю, что не только в Якутске так, наверное. Ну, во Владике, конечно, там более машины обслуживают свои. Почему? Потому что там много сервисов, там люди к машинам более щепетильно относятся. Ну и там как бы машины реже ремонтируются. Почему? Потому что они туда приходят в первые руки, так сказать, с Японии сразу. И они ездят, потом они бах их продали в Якутию. Или продали в другой регион. Человек приехал как без пробежку. Вот. Вот такая картинка. А здесь машины уже бегают. Вот они десятых годов эти машины. Девятых, десятых годов. 11-х, 14-х. Но это же уже большой срок. И я думаю, что эти машины очень даже надежные. Они показывают свою надежность. Но если не умеешь обслуживать сам, заезжай в сервис. Что сделала девушка вот это вот получается? Купила автомобиль и сразу же его на обслуживание. Вот это правильный ход на самом деле. Я вообще как бы так считаю, что любую машину после кого-то там, даже если он говорил, что менял технические масла, все жидкостя поменены, все поменено, я считаю, что надо всегда заливать свое. Все, что тебе, душе угодно. Поэтому даже если сказали, что поменяли, ну, где-то что-то можно оставить, где-то что-то можно до какого-то пробега, а потом просто все сливаешь, все полностью обслуживаешь, все ставишь новое, и машина просто будет бегать и служить. Также и по ходовке. Ходовку сразу надо все перебирать, смотреть, загонять, делать. Вот так. Ну, это так маленечко. Вот. Ладно, делаем приус. Стенка заслонки просто грязная. Слой на ней. Здесь вообще труба. Сейчас мы ее будем запенивать. Пусть пока полежит. Мы ее джезоксиком отмочим. Такие вот дела, пусть полежит. Забрал клапан. Видимо, такую картину. Вот. Как он будет клапан работать? Вон, когда в нем вот такая вот что в нем есть. Как он будет работать? Это, наверное, самый засранный клапан, который я видел. У нас был автомобиль, по-моему, Воксик или что-то такое, или Нох с забитым клапаном. Но здесь это вообще жопа. Это самый забитый. Он прошел, наверное, 1100-150 на этом ЕГР. Ну, мне кажется, сотку прошел где-то примерно. Вот. Как он будет работать? Ему ходить надо. Туда-сюда, открываться, закрываться. Вот так вот. Холодильник сотый просто забитый. Их просто там не видно. Вот, все забито. Здесь такая же история. У нас действительно был самый грязный ЕГР. Сейчас он выглядит вот так. Уже чистенькое все. Холодильник был забитый вообще в ноль. Кое-как я его отмыл. Под большим напором. 4 раза азелитом его заливал. Потому что там была пробка. А здесь вообще чистенько все сейчас. Ну все, собираем наш приус. В принципе, все. Потом посмотрю, свечки откручу, и на этом все, пока. Так, ставлю все назад. Поставил новую прокладочку. Хозяйка купила. Ну и силиконовой смазочкой его маленько побрызгал. Смотрим колпачки. Вот какое состояние колпачков. Ну, кирдык они всего. Все. Надо их менять обязательно. Достал свечку из этой машины. Стоят Денса. Их уже меняли.
по электроду. Надо менять их. Зазор тоже большой, походу. Сейчас посмотрим. Зазор 45. Это замена. Вот где находится. Ну что, хозяйка приняла решение менять свечи. Вот будет новый комплект. 4 колпачка новых. Вот. Новые силиконовые. Буду ставить. Так, поменял свечки. Вот старые колпачки. Кирдыки. Все, машина готова. Смотрим, чтоб нигде ничего не подтекало. Все нормально. Ну, это сейчас пары выйдут из азелита. И все. Ну все, поставил на прогрев, на обучение дроссельной заслонки. Сейчас буду все это дело диагностировать компьютером. Подключаюсь. Смотрим, какие показания изменились, что изменилось, вообще что нет. Значит, смотрим работу двигателя. Так, дроссель у нас уже встал 5,2, но он еще должен сейчас осадиться. EGR пока показывает 2,76. Сейчас он примет нормальные показания, и это тоже будет. Так, MAF 2,60. По зажиганию пропусков нету. Вот во всех цилиндрах все ровно. Так, температура антифриза 64 градуса пока. Ну сейчас до 80-ки догоним, там видно будет. Ждем. Работает уже примерно минуты 4. И вот уже показания по EGR 1,90. То есть клапан уже начал работать. 14,9 пока дросселька, но она сейчас еще опустится. Прикольно, магнитола установлена. Упала туда совсем она, короче. Да. А так Prius, в принципе, состояние-то ничего. Внутри более-менее. Сейчас двигатель будет работать нормально. Далее можно добраться до батареечки, посмотреть, что там с ней. Я думаю, что еще приедут к нам на обслуживание. Ну а так, в принципе, обслужим. Будет бегать машинка. Все, дросселька калибранулась, 14,5 встала. Стоит у нас Toyota Alpha. Тоже почистили ему EGR-чик, дроссельку. Ну, пробег у нее 133 590. Сейчас стоит на диагностике. Сейчас будем смотреть параметры после чистки EGR. Ну, был он у него на 2,70 где-то примерно. Грязненький. Ну, изрядно был грязный. Сейчас вот почистили. Не стал снимать видео. Ну, к сожалению, времени нету снимать постоянно.
Ну а так диагностику сейчас покажу, и может с хозяином прокатимся, скажет свои позитивные, так сказать, ощущения. Лучше стала машина ехать или нет. Вот она вот 2.76 была, и сейчас компьютер примет новые значения, и как бы посмотрим, насколько упадут эти значения. Ну а так, что еще? Заслоночка у нас 5.2 пока не калибранулась. Сейчас она обучится. МАВ 2.68. Ну все, ждем, когда у нас вот все калибруется, уже в 14.9 встает. ЕГРчик уже на 2.11 опустился. Вот, во, все, комп принимает значения свои. Все, ребята, вот так вот. Ну а так, Альфа прикольная тачка. Вот у него по сравнению с Приусом 30 уже чуть-чуть лучше торпеда, графика покруче. Здесь как-то вот так вот. Ну, короче, свеженькая машинка. Карбоновые вставки. Цвет очень красивый, такой синий. И сиденья удобные сзади. Очень вместительная она. Багажник вместительный, да, у нее вообще? Вон какой багажник. Вот все собрано. Движочек уже мягенько работает.